Виталик, глянь, какие боты классные. Виталик, ну ты что же, серьезно? Опять в снег не залез. Ну, качели, как же ты не залезешь? Сейчас я покатаюсь. Иди катайся скорее. Подождите. Не хочешь кататься? Да, я хочу. И сушиться. Это ж не то, что горит вам. Раз, как шар тут сразу взять, и все на свете высушить. Сиди, незаметно все и высушить. А руки есть чем помыть? Снегом. Да. Виталик, сядь. Да, Руслан. Сейчас он порвет. А мне мама. Да, такая большая. Какая разница? Мне побольше. Хорошо. Там больше вся. Хорошо. Главное масло. Все помыл руки. Это моя мама. Хорошо. А я буду еще. Хотя не. Я уже руки помыл. Это же Где ты мыл снова? Я мыл только что. Смотри, папа. Папа, Что уже делать? растаял. Пап, Виталий, холодно, да? Не холодно, не то, не то. Нет. Мой. Мой, что ты? ай, холодно. Тоже бывает. Ну, что не капало. Смотри, у меня все грязные руки. Надо еще раз мы. Еще раз проходи. Я сейчас накатаюсь на качельках. Ну, сам я буду блин шарить. А мне Я в обверке. Палку в эту камеру. Вероника. Сюда? Накатался? А, там интересно. Таких торчат, пришел такой. Руслан, дать колбаски? Нет, давайте уже. Тебе надо сейчас супчик. А мы идти? Папа. Я знаю. Она идти. Все, о, туда воздух заходит, смотри, Виталий. Зашел вот. Мама, гляньте сюда. Ну, дочка и дочка. Дочка. Заходит. Видишь? Горит куртка. Да. С блином можно? О, там так тепло. Что не можно. Так еще мне сушить такой. А, морозилка. Виталик ест. Там там нет. Ага, выкашай себе сюда. Одевай сразу. Греемся. Тут вот пальцы надо. Тут вот. Мне кажется, он уже холодный. Видишь, сейчас воздух уходит. Холодно сегодня тебе? Что будет? Мы суп будем сейчас. Это моя. Это плохо. Моя стирка. Это идите попробуйте. Снимаешь? Ага. Так трудно без черпа. Хороший зайчик. Мягенькая Ну что, так возьмем, потом Виталик, оливочек. будем по очереди. У меня столько много хороших положили. Это мне? Подожди, тебе. Ой, Вера поставила. Виталику Вероника, надо я давать сама. в первую очередь. На перчатки надо. Я уже эту взяла тарелку. Теперь мне. Виталику дай это что-то ему, он последнюю очередь, интересно. Виталик, Вероники на тар. Виталик, убери перчатки, я их оболью вообще. Перчатки. все, хватит. Мама, пока твои посуши. Как вот снимай эти или не будешь? Они мне сухие. Кому хлеба? Не, мама. Виталик, хлеба? Давайте. Спасибо. Померим. Как они там внутри? Следи.
кушать брать все. Якщо не дай. Сейчас мама наливает, иди, надо помощь. Сядь по маму, чтобы было видно тебя. Сядь по маму, сядь. Вот здесь иди. Давайте мне это, а тебе. Я сама. Ой, хай он мне не помогает, только хай иди уже. Хочет. Thank you very much. Хлеб надо? Вставай. Скорее садись. Виталик, гляди, не налили себе. Глядите каждую тарелку, чтобы не поналивали. Сейчас будем опять сушиться. Ну можно опять сушиться. Тарелка теплая вниз руку взял. Ешьте, не болтай там. Виталька один молодец, хорошо ест. Сына снимаем. Витя, иди-ка съешь. Я спать хочу. Надо хотеть. Давайте, дети, потому что осталось. Мне не надо. Мне не надо. А у меня было. Летом будем брать с собой его. Да. Лезард. Как он наш? Лёш, может попробовать? Супушка. Виталик, клади на тарелку. Солнышко уже садится. Хлеба. Хлеба. Ну, у меня тут Есть? Только что горячая, я думаю, ужасно. Ну вы сёрбайте. С аппетитом, да? Руслан еще подряд не выбирай. Это ж тебе уже не дома. Ешь. Я бы добавку не просил. Руслан, на куртку ляпаешь. Руслан, на куртку ляпаешь. Есть это. Ну и что? Убери куртку. Вот так вот ее вниз убери. Как у нас? А теперь Вымазал. Ой, Гора, сними капюшон, может, я на Мама, не хочу. Не могу. Вероника, иди ему куртку подержи. Мама, не хочу супа. Всё. Не хочу, а ешь. мама съелась. Скажи еще раз. Ешь. Ну там юшечка осталась, попей, да и все. А, есть супа. Мама, спасибо. Ешь все, смог, ешь все. Только что вот субхвалил, а уже есть не хочешь. Просил, тебя никто не заставлял есть. Просил, кушай. Если юшечка останется, ее так сильно надо. Еще будем чай пить и картошку. Ой, чай и картошка с молоком. Непонятно, что сегодня. Ешь, ешь. Наедимся. Дети, может, хватит вам уже есть? Да хватит. Не балуйся, ешь. Спасибо. Сам не доел. Руслан, слушай, тебе силы... Ну, погляди, ну все ж поели. Я одинаково поналивала. Это Чуть-чуть водичка. больше тебе. Ешь, ешь. Что там уже такая у тебя? Силы нету. Ложки съесть и другую. Шишка сгорела. Мы только из... Взял бы, вот, сидите около костра холодно, а вот хворост лежит, а вам бумагу все-таки да. Ну, костер распалить. Тебе ж тепло. Вот зачем делать просто? А он тух нужен. А тебе какое дело, если тебе тепло? Картошка. Накидал вот, ну кто кидает, какой-то ну, дурак, ну вот бумагу на костер кидает. Ну такой, как вот Руслан. А я снимаю, сейчас снимаю. Ой, ну, конечно. Ну снимите, еще сейчас.